Прелесть аллопеции заключается в том, что это перед нами с вами чистый лист, на котором мы можем воплотить любой свой рисунок. Если есть асимметрия в глазах, брови никогда не будут на одной оси. И это очень важно понимать. Первый перманентный макияж был сделан лет 20 назад. Будет сюда, сюда и сюда. То есть вот как везде по классике жанра натяжение в 3 стороны. Предварительно я нанесла разметку и сейчас буду рисовать схему. Достраиваю второстепенные волоски, которые образуют связочки. Все, эскиз мы зафиксировали. Всегда стараемся сохранять заполнение в градиенте. Цветовые акценты будут распределяться сейчас по середине. И вот ребровые части тела, которые непосредственно являются самыми яркими. Сразу же обращу внимание, чтобы рисовали все-таки карандашом со свежим срезом. Здесь можем тоже добавлять такие пушковые волоски, сильно их не акцентировать. Получилось очень естественно, натурально. Всем привет! Меня зовут Мария Плотникова. Я дважды чемпион мира по перманентному макияжу. И на сегодняшний день я неоднократный спикер главных сцен, судья чемпионатов. То есть признание получила по всему миру и востребована в сфере перманентного макияжа. И сегодня мы на канале YouTube Hanafi снимаем очень необычную процедуру. Перед нами с вами аллопеция, но аллопеция с исходником. Да? То есть у нас есть старый перманентный макияж. По словам от клиента, первый перманентный макияж был сделан лет 20 назад, и были потом последующие перекрытия. Это на самом деле очень частая история, когда к нам обращаются клиенты с тем перманентным макияжем, который уже невозможно удалить. Или когда они не готовы долго удалять. Да? То есть я думаю, что каждый из вас потенциально с этой историей сталкивался. И так как мы сейчас имеем дело с аллопецией, то здесь как нельзя кстати уместная техника волоски. Ну и в принципе, когда мы имеем дело со сложными какими-то перекрытиями, когда уже неоднократно там несколько слоев старого перманентного макияжа, пудровая техника, она, увы, ограничена. И вот, кстати говоря, на заметку, волосковая техника — это номер один топ процедур у меня именно в моем исполнении, в моем городе по перекрытию неудачных татуажей. Так, сейчас мы приступаем с вами к отрисовке эскиза. Предварительно очищаем кожу от макияжа и снимаем кожный жир для того, чтобы отрисовать эскиз качественно, чтобы карандаш у нас с вами не расплывался. Все по классике жанра. Мы с вами делаем разметки для того, чтобы нарисовать наш исходник. Предварительно я нанесла разметку и сейчас буду рисовать схему. Прелесть аллопеции заключается в том, что это перед нами с вами чистый лист, на котором мы можем воплотить любой свой рисунок. Ну, конечно, в пределах разумного. Когда мы работаем с аллопецией, важно понимать, да, что волосяного покрова нету, и нам нужно найти, от чего отталкиваться. То есть в данном конкретном случае у нас есть старый татуаж. Если, допустим, приходит чистое лицо, то необходимо именно рассмотреть надбровную дугу, вот эти вот части, то есть там, где по природе должны быть брови, анатомически на лице оно имеет такой такой, знаете, как выгнутую форму, то есть их видно прям бугорками, где должны быть брови. Плюс на месте, где растут брови, поры более расширенные, поэтому прежде чем рисовать эскиз, я рекомендую всегда внимательно изучить лицо и уже после этого сделать вот эту вот разметку для того, чтобы вы посадили брови на свое место, чтобы они вдруг по какой-то случайности вы их не нарисовали на лбу. Поэтому мы сделали разметку, и дальше мы встраиваем схему. Эскиз я рисую самозатачивающимся карандашом. Обязательно старайтесь, чтобы карандашик имел хороший свеженаточенный срез. И стараемся тоже на этапе эскиза рисовать тонкие линии для того, чтобы потом в процессе вас ничего не отвлекало, и вы могли спокойно иголочкой переносить эскиз. Так, очень важный момент для того, чтобы симметричные брови нарисовать. Уже на этапе эскиза важно перенести именно связки тела. То есть это вот по моему личному опыту та часть, которая напрямую отвечает за симметричность брови. Поэтому прежде чем вы приступите к заполнению всего рисунка, убедитесь в том, что вот именно вот эта связка у вас полностью симметрична и синхронна. Так, у нас тут есть небольшое образование, природу которого мы не знаем, поэтому мы в любом случае, как с любыми другими образованиями, стараемся эту всю историю не трогать.
все. И когда у нас с вами перенесена симметрично связка тела, мы с вами спокойно достраиваем рисунок то, как нам нужно. Мои приоритеты сейчас в волосках стали больше такие прям максимально ухоженные, максимально такие аккуратно лежащие в укладке волосочки. Не стараюсь делать никаких небрежностей, потому что я знаю, что, в принципе, все мы любим ходить на укладки бровей долговременные, да, вот, для того, чтобы привести форму бровей в порядок. Прям какого-то дикого гиперреализма я сейчас, честно, не очень приветствую. Ну и повторюсь, при аллопеции вы художник, вы как бы в вашей власти сейчас сделать любой рисунок, который будет максимально гармонично смотреться на лице вашего клиента. Все, разметка мне больше не нужна, я ее сразу же подтираю, чтобы она не мешала моему рисунку. Сейчас зеркалим рисунок на вторую бровку. Помимо творческого процесса, аллопеция такая коварная история, где, в принципе, любые косяки вашего рисунка, где, допустим, на обычном человеке с волосами скроют волоски, то на человеке с аллопецией все ваши косяки рисунка будут видны. Поэтому вот прям очень сильно постарайтесь на этапе эскиза сделать так, чтобы брови были прям вот синхронные, красивые, одинаковые. Дальше нам обязательно нужно посадить, посмотреть, как брови сели на момент положения стоя. Плюс я люблю, когда немножечко у нас хвостики протягиваются, то есть визуально как бы взгляд такой вот прям раскрывающийся становится. Очень частая проблема волосковой техники, что мастера рисуют, думают схемами и рисуют только, длинное тело и короткий хвост. Смотрится это максимально не естественно. Так, сейчас важная задача проверить брови на предмет симметричности. И главным фактором, который я предлагаю отталкиваться, то есть вот мы посадили брови на надбровную дугу, и очень важно, чтобы вот расстояние до глаза, от нижней границы брови, было одинаково, синхронно на обоих глазах, потому что асимметрия у нас, мы в принципе все от природы асимметрии, и асимметрия не всегда в бровях, то есть иногда мастера не видят, когда выравнивают асимметрию на бровях, не видят того, что асимметрия может быть банально в глазах. Поэтому вот прежде чем вы последний вердикт вынести, посадите бровь на определенную ось, очень важно проверить именно вот на момент того, чтобы все это гармонично, максимально смотрелось. То есть если есть асимметрия в глазах, брови никогда не будут на одной оси, и это очень важно понимать. То есть финальным критерием для нас будет все-таки то, чтобы это лицо смотрелось гармонично. Потому что, как я люблю говорить, что природа не дура, она все прекрасно придумала за нас. Все это момент проверяем, и можно спокойно ложиться и достраивать второстепенные волосочки. Все, сейчас, когда мы с вами убедились, что наши брови синхронные, я обычно в эскизе достраиваю второстепенные волоски, которые образуют связочки, и после этого я приступаю к процедуре. То есть сразу же обращу внимание, чтобы рисовали все-таки карандашом со свежим срезом, чтобы потом в процессе, когда будете переносить все это иголочкой, нигде не потерялись. В работе будем использовать новую линейку Гиперреализм, созданную компанией Ханафи в коллаборации с Мирием Беганова. Эти пигменты созданы на оранжевой основе, что очень круто адаптируется и созданы прямо специально для волосковой техники. Но это совершенно не обозначает, что вы не можете использовать эти же пигменты точно так же на зоне пудровых бровей, либо при создании каких-то вуальных стрелок на глазах. То есть это все абсолютно адаптируется на любую зону. Важно просто понимать колористику этих пигментов и подбирать уже под соответствующие цветотипы ваших клиентов. Компания Ханафи выпустила новый
новую линейку гибридных пигментов для волосков тоже на оранжевой основе. И сейчас давайте с вами наглядно посмотрим, чем они отличаются. И сегодняшнюю демо-процедуру мы будем также выполнять на новой линейке, где я смешаю все 4 оттенка. Результат увидите после. Поэтому давайте сейчас посмотрим, как эта вся история выглядит наглядно. Это первый из новой линеечки. Ой, посмотрите, какая красота. Я так обожаю вот эти процессы. И вот мы видим такой вот оранжеватый немножко с добавлением все-таки зеленцы, я вижу, да, и такой вот оттенок типичный для нас, для славянских, для русых, для золотистого блонда. Думаю, что круто будет раскрываться. Так, это номер 2 из новой линейки. Капаю всего лишь каплю, и насколько такой прям насыщенный, концентрированный цвет. Ну, это вот такой прям плавно переходящие цвета, взаимодополняемые друг друга. Поэтому, собственно, я и люблю миксовать все 3 оттенка в одной процедуре, потому что он прям максимально так гармонично раскрывается. Номер 3. Да, вот здесь уже значительно видим более темный оттенок. Видите, да, сверху здесь у нас остается такая более теплая подложка, да, что обозначает, что пигмент все-таки на теплой основе. Поэтому бояться никаких там серостей не нужно. Все максимально гармонично подобрано. Ну, это вот, я так понимаю, что 4-й оттенок, он у нас такой самый темный, он как раз-таки послужит для выделения акцентных частей в брови, да, ну, при завершающем этапе, когда мы выделяем связки, основные волоски. Вот. Но это можно делать, можно не делать. В ходе процедуры покажу, как я это делаю, но, в принципе, как бы на заметку можно. В принципе, все пигменты, как мы видим с вами, действительно на теплой основе, и они чуть-чуть более, я думаю, что адаптированы к коже, нежели старая линейка. Но все-таки давайте наглядно с вами посмотрим. Номер 1. Hair Strokes Blonde. Как он раскрывается. Да, он тоже, видите, такой более теплый. То есть для меня эта линеечка, мне кажется, более все равно такая, ну, более намиксована в теплых оттенках. Так, номер 2. Hair Strokes Medium. До сегодняшнего дня мой самый любимый оттенок. И пока пигмент стекает, сейчас мы сразу же добавим 3-й номер, Hair Strokes Dark. Так, и вот пока пигмент оседает, прямо обратите внимание, как раскрывается цвет, и они прям вот эти вот 3 номера тоже прям светлый, средней насыщенности и темный. И давайте я покажу тот микс, с которым, собственно, я выполняла демо-процедуру. Сейчас в одну пробирку мы его сделаем, чтобы наглядно видели, насколько он во взаимодействии друг с другом раскрывается. Также берем в таких же пропорциях. Я делала 1 к 1 все 4 цвета, поэтому сейчас добавим прям буквально по капельке. Так, и сейчас давайте сразу размешаем. Посмотрите, какой глубокий цвет. Посмотрите, этот процесс смешивания цвета вообще потрясающий. Так, а теперь еще давайте, пока вот как раз цвет осел, сейчас прям наглядно посмотрим разницу между линейками на ватных дисках. Так, а теперь давайте посмотрим их прямо вот в сравнении. Здесь новая линейка Гиперреализм, здесь у нас предыдущая линейка Hair Strokes, а это тот микс, с которым я работала на модели. Наглядно видно, да, что Hair Strokes, она более такая как бы с краснинкой, да, более теплая основа. Здесь в Гиперреализме более такая, уже, мне кажется, более современно адаптированная на желтой основе. Мне кажется, очень будет классно раскрываться в коже. И давайте сейчас прям тоже посмотрим на ватных дисках, как эта вся история раскрывается, чтобы прям еще было более понятно, более видно. Цвета прям очень насыщенные, очень концентрированные. Я такие в работе очень люблю. Вот такие, кстати говоря, цвета, они, ну вот насыщенность пигмента дает возможность работать максимально поверхностно и достигать очень классных заживших насыщенных оттенков при условии неглубокого абсолютно внесения в кожу. Так, ну тут я делала концентрацию не сильно большую, пробирки передо мной впервые, поэтому немножко такой более разбавленный вариант. Так, и теперь давайте посмотрим нашу предыдущую линейку Hair Strokes. Да, она прям намного теплее. По дискам прямо это видно. Ну, то есть можно варьировать на самом деле, да, то есть вот я по моему ощущению, по моему видению, да, по опыту, гиперреализм, он более универсальный относительно Hair Strokes, поэтому я считаю, что попробовать обязательно нужно. Но это тот микс, с которым я выполнять буду процедуру. Давайте мы его тоже посмотрим. Он чуть-чуть сейчас будет более насыщенный, потому что во всех пробирках по 1 капле было, а здесь у нас было 4.
Такая история у нас перед глазами. То есть здесь мы видим более все-таки такая желтая основа, здесь более оранжевая основа. Цвета и те теплые, поэтому я думаю, что совершенно без опаски можно использовать всю эту историю на коже, тем более, что в Ханафе всегда прилагается инструкция, да, по цветотипам, какие пигменты в каких количествах использовать, что максимально удобно для мастера, который только знакомится с продукцией. Ну и, собственно, микс, который я выбрала для своей модели, так как девочка у меня с достаточно такой прям ярко выраженной рыжинкой, кожа красная, и мы выбираем такой пигмент, смешав все вот эти вот 4 цвета, он дает такой вот как бы желто-русую основу, что вот как бы если смотреть на цветовой круг Итана, да, красный и зеленый, они друг друга дополняют, и получается прям очень естественный гармоничный оттенок. Когда у нас модель заживет, мы обязательно продемонстрируем заживший результат. Ну и опережая ваши вопросы, где приобрести эти пигменты, компания позаботилась о том, чтобы это было доступно для всех. Приобрести пигменты можно как на официальном сайте, так и на маркетплейсах. Ссылочки обязательно вы найдете под этим видео. Поэтому пробуйте, рекомендую. В работе будем использовать два вида игл, две разные конфигурации. Это 25 1RL LT, 30 1RL LT при необходимости. Иголочки фирмы Ханафи. Работаю всегда острой заточкой. Скорость на блоке выставляю 6, и вылет иголочки делаем примерно 2 мм. В работе я буду использовать все 4 оттенка. Я обычно смешиваю это все в равных пропорциях, и по моей практике это прям максимально круто адаптируется под цветотип нашего клиента. Занимаем удобное положение перед клиентом. Всегда повторяю, что во время процедуры удобно должно быть мастеру, для того, чтобы руки не были в напряжении, чтобы мастер мог контролировать глубину проникновения иглы и укладывать пигмент в нужной нам с вами глубине. Поэтому занимаем удобное положение перед клиентом. Делаем натяжение кожи в 3 стороны. Я всегда растягиваю кожу, потому что я работаю коротким штрихом. И для того, чтобы он у нас был имплантирован в нужную глубину, мне необходима растяжка. Аккуратненько приступаем к перенесению эскиза. Не торопимся. Обязательно второй рукой слушаем вибрацию, чтобы вы контролировали, что вы в одинаковой глубине. На первых волосинках всегда себя контролируем, для того, чтобы быть уверены, что все идет по плану. Обязательно имейте в виду, что когда мы переносим эскиз, как я уже говорила, всегда стараемся сохранять заполнение в градиенте, чтобы у вас с первого прохода волоски были уже максимально готовыми, чтобы вы не проходили по ним кучу раз, потому что для того, чтобы волосок в зажившем виде сохранял красивый рисунок, свою тонкость, необходимо качественно именно с момента фиксации эскиза внести пигмент в кожу, чтобы нам потом не пришлось по несколько раз проходить по одним и тем же местам. В каждом волоске, повторюсь, мы с вами не торопимся, считаем, чтобы было достаточное количество наслоений. То есть у нас с вами даже в самом маленьком волосочке минимум 15-20 штрихов. Поэтому всегда, если вы делаете, стираете, видите, что остатка нету, первое, на что стоит обращать внимание, это вот конкретно на плотность вашего прокраса. На первых порах себя контролирую, потому что пигменты для меня сейчас новые, поэтому я всегда стараюсь проверять и, если нужно, где-то сразу дорабатывать. Когда работаем в зоне апекса, если надбровная дуга огибает прямо костяшку, бывает такое анатомическое строение, то ваша задача вот этим большим пальчиком подтянуть кожу на лоб, чтобы ни в коем случае не натянуть эту историю на кости. Потому что при натяжке на кость у нас истончается эпидермис, и риск заглубления пигмента возрастает. Второй рукой, которая натягивает кожу, я всегда слушаю вибрацию. То есть она тоже для меня как индикатор того, что я работаю в правильной глубине и, в принципе, в коже.
Потому что если я не слышу вибраций, значит, в коже я не была. И, соответственно, ожидать остатка мне не стоит. Ну и опять же, вибрация тоже такая, она должна быть мягкая и равномерная. Всегда следим за тем, чтобы иголочка, когда мы рисуем линию, шла четко нам в грудь. Если мы так будем соблюдать вот эту историю, то это легче для того, чтобы вырисовать плавную линию, плавную и четкую. И вот даже на этапе перенесения эскиза я сразу же прорабатываю акценты, там, где у меня сплетаются волоски, для того, чтобы потом работы было мне, соответственно, меньше. Помним, что мы не работаем длинным штрихом, работаем только таким плотным, поверхностным, внутрикожным практически маленьким штрижочком. Именно он дает четкость линии и такое более поверхностное внесение, если сравнивать их в разрезе с длинным штрихом. Вот так вот прям постепенно. Вторую руку на эскиз ни в коем случае не кладем, да, чтобы он там вдруг у нас не размазался, мы его не потеряли. То есть пристраиваем наши пальчики так, чтобы они лежали рядом, но не на эскизе. На волосках ни в коем случае не торопимся. Это из серии «Тише едешь, дальше будешь». Чем качественнее вы перенесете первый проход, тем легче ваша процедура потом продолжится. Пальчики, обратите внимание, что я вытягиваю кожицу на лоб, а мизинчиком оттягиваю на себя. Таким образом я получаю нужное мне натяжение. Чем больше я работаю в волосковой технике, тем больше я становлюсь приверженцем прям тончайших линий. Потому что по моему наблюдению вот именно такой формат исполнения гарантирует, знаете, какую-то предсказуемость пигментов кожи. То есть на самом деле на своих клиентах я уже это проверила в течение не одного года, что когда работаешь единичкой, риск подплытия пигмента он практически отсутствует. Ну, при условии, если это, конечно, нанесено поверхностно. Вообще срок носки волосков, вот мы сейчас перед процедурой обсуждали с Татьяной, в среднем составляет год-полтора. И не стоит пугаться то, что ой, это там ненадолго. Смотрите, перманент – это не замена декоративной косметики. И наша с вами задача выдержать все-таки эстетическую составляющую. И если мы с вами внесем пигмент глубоко и много, то вот это как раз-таки всякие нежелательные оттенки, это все из этой истории. Поэтому клиента об этом очень важно проконсультировать, чтобы она понимала, почему мы так работаем, чтобы не было такой истории, что это прям вселенский заговор мастеров против клиентов, чтобы они приходили чаще. Нет, это опять же как бы наоборот заботы о клиенте. И когда у нас пигмент спустя год-полтора из кожи практически выходит, он не то, что там прямо весь ушел, он остается такой легкой дымкой, мы всегда эту всю историю можем освежить. Тем самым цвет на бровях у человека остается таким прям гармоничным, естественным, без всяких там каких-то спецэффектов. Даже если вдруг что-то там пошло не по плану, и пигмент стал каким-то более прохладным оттенком, или наоборот тепловатым, вот если пигмент лежит поверхностно, всю эту историю гораздо проще, допустим, там пройтись, осветлить лазером, и прямо в этот же день можно провести процедуру коррекции. То есть мы делаем все максимально для того, чтобы не было никаких патологически тяжелых случаев, чтобы это прям максимально экологично смотрелось на лице наших клиентов. Во время работы я перемещаю положение тела. Опять же повторюсь, что когда мы рисуем волоски, линия движение нашей руки должно нам идти четко в грудь. Поэтому, соответственно, по мере передвижения, продвижения по телу брови, я меняю положение своего тела. Когда работаем в зоне уже тела и головки, немножко подхватываем, то есть если в зоне хвоста я тянула в сторону, то здесь я подтягиваю сюда, сюда и сюда. То есть как везде по классике жанра натяжение в 3 стороны. И всегда тоже держите в голове, чтобы волоски у нас были с плавным окончанием, с плотной серединкой и с плавным началом, так, чтобы это было объемно, красиво, нежно и воздушно. Опять же повторюсь, при переносе эскиза
Мы всегда прорабатываем все места соединений сразу же. Мы не бросаем волоски на полпути, мы их прям максимально стараемся проработать. В процессе я, когда переношу эскиз, я могу немножко поменять рисунок, потому что, не знаю, как у кого, а мне иголкой рисовать гораздо легче, чем карандашом. Мне кажется, это уже издержки 8 лет в профессии. Поэтому я могу в ходе немножко менять рисунок относительно того, что я нарисовала карандашом. По мере приближения, меня к головке, я меняю положение тела, пересаживаюсь прям максимально за голову, чтобы не тянуться, не выкручиваться, чтобы прям максимально контролировать этот процесс. Опять же, повторюсь, линии у меня всегда идут мне в грудь. Всегда натяжение в 3 стороны. И сразу обращу внимание, что на зоне головки кожа начинает больше воспринимать пигмент, поэтому там прям не дышим, чтобы, не дай бог, не посадить пигмент глубже, чем нам нужно. Прям очень-очень-очень аккуратно. Все, вот здесь в головке, если контролируете процесс, можно сразу добавить второстепенные волосочки. Если, допустим, сложно контролируете, можете прорисовать предварительно карандашом. Сразу обращу внимание, что когда мы дорисовываем в головке второстепенные волоски, если в теле мы, получается, прорабатываем места соединений, то здесь мы не соединяем и тем более не выделяем, потому что вот места окончания вот этих волосочков, они у нас идут из разряда пушковых, и если мы с вами вдруг выделим вот это вот место соединения, то мы цветовой акцент перенесем совершенно не туда, куда нужно, поэтому здесь прям очень аккуратно. Ну и помним, что они у нас пушковые, и поэтому сильно там их плотностью не перегружаем. Все, эскиз мы зафиксировали. Сейчас проверяем, что у нас получилось, и наносим анестезийку. Вот у нас с вами результат первого прохода. Все абсолютно волосинки на месте. И прям посмотрите, насколько красиво цвет раскрывается. Сочетание этих 4 оттенков прям максимально прям под цветотип нашего клиента. Наношу вторичную анестезию. Сильно ее не выдерживаю, то есть я подержу буквально там секунд 20 и сотру сухим ватным диском, чтобы она продолжала работать. Вот посмотрите результат первого прохода. Я начинаю работать сейчас не с хвоста, а начинаю работать с тела. То есть тело у нас с вами представляет самую яркую часть, да, потому что это зона, которая падает под надбровную дугу, и, соответственно, при попадании туда тени она является самая насыщенная по цвету. И для того, чтобы сразу же, я держу в голове тот фактор, что пигменту нужно время проявиться, вот чтобы не перегрузить бровь цветом, я начинаю сразу с самого темного участка, прорабатываю тело, и потом уже начинаю дорабатывать всю бровь и жду, пока тело проявится. Обращаю внимание, что после фиксации эскиза я начинаю не с самого основания волоска, то есть я вот этот миллиметр, который уже зафиксирован, я его не трогаю, для того, чтобы сохранить на зоне бровей прям максимально красивый такой живой объем. И прям полигонечку начинаю работать. Опять же, сразу же с выделением всех акцентов и добавлением второстепенных волосков. Но опять же, мы понимаем, да, что у нас исходник с вами был не чистая кожа, а со старым перманентным макияжем, причем такой достаточно внушительной давности. Как правило, все техники, которые были там 10 лет назад, это техники шатирования, они были достаточно глубокие, травматичные. И, как правило, есть микрорубцевание кожи. Соответственно, пигмент там вносится немножко тяжелее, чем на чистом участке кожи. Поэтому там мы будем при необходимости дорабатывать чуть-чуть поинтенсивнее. Сразу же добавляем второстепенные волоски и регулируем их по цвету для того, чтобы не выстроить брови в забор, чтобы рисунок смотрелся максимально живым и гармоничным. Я фанат плавных линий, как я уже говорила. Поэтому я прям максимально за эстетику, за изгибы.
Вот обратите внимание, насколько я постепенно, не торопясь, и сколько много у меня касаний при пририсовке одного волоска. То есть вот этот прям момент вы должны контролировать, не перепрыгивать, чтобы не получилось рваных волосков. Очень важно работать и следить, чтобы иголка рисовала в одной глубине, чтобы не было, знаете, мест, где вы там подзаглубились. Понятно, что от этого никто не застрахован, и когда мы работаем с кожей, мы имеем дело с порами, да, и порой чем крупнее поры, тем, иголочка как по этим бег с препятствиями. Но, тем не менее, насколько от вас зависит, настолько вы должны сделать вот это безукоризненно. Все-таки мы с вами влияем на качество жизни наших клиентов, и поэтому я всегда за то, чтобы оставлять приятное послевкусие после наших встреч. Вот. Когда мы с вами заполнили тело, я начинаю с самого начала, с хвоста, заполнять полностью хвост, включая потом снова захватывая тело и головку. И таким образом у меня сразу же бровь заполняется с учетом того, что, с учетом правильных распределений в цвете. Сразу же, когда мы начинаем с хвоста, в голове держите, чтобы не потерять объем брови, что какие-то волоски у нас пушковые, они совсем полупрозрачные. Ну и распределение цвета у нас идет с вами, если мы работаем в хвосте, выделяется, вот сейчас я работаю на верхней части волоска, да, та, которая у нас идет ближе к середине брови. В то же время, если мы работаем на зоне апекса, то мы будем в апексе выделять именно нижнюю сторону, да, которая, опять же, тоже будет максимально приближена к центру, да, к местам, где у нас скапливается максимальное количество волос. И вот когда я работаю с хвостовой частью, если в теле я отступала миллиметр от начала, то в хвостовой части я уже отступаю 2 миллиметра для того, чтобы сделать вот этот вот прям 3D-эффект. Плавно переходим к телу и снова проходимся для усиления цвета. Сейчас мы еще вернемся к апексу и приведем бровку к завершающему виду. Очень важно, что когда вы проходите по волоску, уже расставляя цветовые акценты, качество штриха сильно не меняйте, чтобы тоже, опять же, не подсадить пигмент глубже, чем нужно. В этот момент всегда контролируем. Ну и натяжку кожи я сохраняю на протяжении всей процедуры. Как я уже говорила, акценты цветовые в зоне апекса мы сводим к нижним волоскам, которые граничат с центральной частью нашей брови. Когда мы сейчас будем достраивать пушковые волоски, как правило, в этой части соединения, и они идут ближе к серединке брови, соответственно, цветом будем выделять мы их. Но помним, что апекс — это пограничная зона с пушковыми волосками, поэтому его сильно старайтесь тоже дать ему, пигменту, время проявиться, чтобы контролируемо выстроить градиент. Теперь смотрите, что мы будем делать. Сейчас я поменяю иголочку на 30-ку и еще немножко повыделяю акценты. Берем иголочку 30-ку 1 RL и ей будем, собственно, чтобы не сильно не насиловать кожу, будем выделять, расставлять уже финальные акценты. Вылет иголочки делаем также, настраиваем 2 миллиметра. То есть у нас цветовые акценты будут распределяться сейчас по середине, и вот ребровые части тела, которые непосредственно являются самыми яркими. То есть это, по сути, те вот волоски, которые у нас с вами идут как скелетообразующие. Вот их нам надо с вами выделить. Здесь можем тоже добавлять такие пушковые волоски, сильно их не акцентировать, чтобы меньше вот этих пустот читалось. Но тоже не забывайте, если вы там добавляете, старайтесь сделать это так, чтобы сохранялся у брови объем. Опять же, да, вот сейчас у нас есть с вами классическое там до-после, да, где у нас мы видим наглядно разницу между эскизом
и между тем, что получается на выходе. Потому что когда мы рисуем эскиз, все кажется очень черно, очень толстым. А когда все это уже воплощается непосредственно в рисунке иголочкой, все это приобретает такой более естественный вид. Сейчас мы уже правую бровку закончили. И при работе на левой брови мы будем сейчас полностью пересаживаться и работать с другой стороны. Все, мы уже пересели за другую сторону. Тоже прежде чем мы начинаем работать, мы должны с вами занять удобное положение. То есть понятно, что когда мы работаем по привычке, да, с пудровыми бровями, мы работаем с одной стороны. И вот когда мы пересаживаемся на волосковой технике, сначала немножко кажется несподручно. То есть поэтому прям хорошенько сядьте, пощупайте, найдите положение, где вам действительно будет удобно. Вот. Я уже предварительно поменяла иголочку, снова вернула 25-ю, для того, чтобы выполнить полностью всю работу. И приступаем. Все то же самое, что мы делали на правой брови, сейчас переносим на левую. Единственное, что положение рук здесь немножко будет меняться, потому что сидим с другой стороны. И получается, здесь большой пальчик тянет вниз, средний тянет в сторону, мизинчик тянет на себя. То есть вот таким вот образом мы делаем растяжение в 3 стороны. Здесь тоже на первых порах себя прям будем проверять каждый волосочек, потому что сторона другая. И положение тела чуть-чуть отличается. И чтобы мы с вами нащупали наше рабочее положение, чтобы вдруг, не дай бог, нигде не задолбились. Точно так же опять никуда абсолютно не торопимся. Все делаем максимально последовательно. Я сейчас стерла, вижу, что немножко поделикатничала, поэтому пойду чуть-чуть плотнее. То есть, если я стираю и вижу, что остатка нету, мне нужно добавлять плотность. Второй рукой обязательно слушаем вибрацию, чтобы контролировать себя, что вы в одной глубине. Вот так, видите, я прям чередую хвостик, апекс, хвостик, апекс, чтобы последовательно вдруг не смазать нигде эскиз и перенести все максимально в корректном виде. Тоже стараемся, когда вот слева я рисую, есть такой как будто, знаете, момент, когда ты устаешь уже, и такой, знаете, соблазн чуть-чуть ускорять шаг. То есть всегда помните о том, чтобы сделать рисунок синхронным, да, по насыщенности. Очень важно, чтобы характер движения, характер штриха не менялся на продолжении всей процедуры. Сейчас точно так же наносим вторичную анестезию. Сильно долго ее не выдерживаем, достаточно там секунд 20-30. И стираем ее сухим диском. Тем самым она еще продолжает работать, потому что ее частички остаются на коже. И, соответственно, нам это очень удобно. Так, точно так же начинаем заполнять с тела, потому что тело у нас самая яркая часть, чтобы она у нас в процессе проявилась, и мы потом сделали красивый объем. Я еще параллельно сразу же, где вижу места недоработанные, сразу же насыщаю их цветом. Так, вот месте, где у нас с вами образование, мы должны прям очень аккуратно всю эту историю проработать. Прямо аккуратненько в зоне головки, когда расставляете акценты. И главное не перегрузить. Тут прям любой чих, он сразу же на лицо. Дальше сделаем маску из пигмента, то есть оставшийся пигмент на ватные палочки наносим на зону бровей. Тем самым бровки у нас полностью проявятся. И сверху на пигмент я делаю анестетик для того, чтобы еще кожа успокоилась и краснота сошла, для того, чтобы мы могли сделать качественные фотографии, полностью оценить объективность формы. Если где-то нужно доработать, то доработаем. Ждем буквально минутки 3-4. Обычно я все время спрашиваю клиентов, чтобы они мне сказали, когда у них пройдет момент жжения.
То есть это вот уже все, кожа максимально уже сгруппировалась, сосудики все сузились, и там все обесцветилось так, как мне нужно. Так, теперь мы с вами убираем излишки пигмента. Видите, кожа краснота ушла, пигмент прям красиво так проявился. Все мы красиво зачищаем. Точно так же мы смотрим по интенсивности, насколько они одинаково прокрашены, потому что пока мы красим левую бровку, правая поднасыщается и может немножко нас с толку сбить. Поэтому всегда вот этот момент держите в голове, что нужно себя перепроверять. Итак, мы выполнили с вами процедуру восстановления аллопеции, волосковой техники. Получилось очень естественно, натурально. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, обязательно комментируйте процесс, задавайте вопросы. Я буду рада обратной связи и с удовольствием отвечу на все возникающие ваши вопросы.